Всем привет! Вы на канале Iris Create. Меня зовут Ира, и у нас сегодня заливка на густой смоле вот такого костера в виде осколка. Будем использовать смолу от Starlight. На цветовое решение меня вдохновили пионы и инжир, как это ни странно. Будем использовать цвет пион от Resin Art и вот такой сухой пигмент изумрудно-зеленого цвета. Как всегда, напоминаю вам, перед заливкой проверяем уровень стола и готовимся по технике безопасности: перчатки, респиратор, рабочая одежда или фартук. Для этого молда мне понадобится 200 грамм густой смолы. Тщательно ее замешиваю. Два компонента у меня это 2 к 1. И ставлю на обогреватель минут на 5, для того, чтобы вышли пузыри. Смола густая, и смолы из нее выходит достаточно тяжело. Потом делим нашу смолу на порции. У нас это будет 4 цвета. Больше всего нам смолы понадобится в цвете пион, также изумрудный, белый и оставляем прозрачный. Делим смолу где-то 100 грамм, красим в цвет пион, а белый, изумрудный и прозрачный делим в равных пропорциях. Белый замешиваем плотным укрывистым, остальные цвета по вашим предпочтениям. Очищаем молд с помощью скотча, чтобы не повредить его глянец, и выливаем половину порции нашего цвета пион. Обратите внимание, что в глубоких и плоских молдах эффект может отличаться. Выливаем половину порции, пропшикиваем ее корректором или проходимся горелкой. В моем случае это корректор. Я его люблю больше, чем горелку. Мне с ним удобнее работать, но все дело ваших предпочтений. Теперь берем наш изумрудный цвет и выливаем в самый центр молда всю порцию смолы, которую мы замешали в этом цвете. Сочетание получается очень сочное, летнее, но вы вправе выбрать любые цветовые решения, которые вам по вкусу. Дальше выливаем в самый центр наш белый цвет, тоже всю порцию, которую мы подготовили. И берем опять наш пиончик, цвет пион, и в самый центр. Дальше смотрите, дальше будем выливать порцию прозрачной смолы, и заранее продумайте серединку, подготовьте камни, потому что смола очень быстро сомкнется. Выливаем в самый центр прозрачную и быстро-быстро-быстро оформляем центр. У меня это разноцветная стеклокрошка, вы можете выбрать поталь, камни, в общем, все, на что способна ваша фантазия, ваше желание. Немножко притапливаю камни и оставляем заливку отдыхать. И традиционная рубрика «Как выглядит заливка через 15 минут». Рисунок начал стягиваться. Прошло 8 часов, и можно приступить к демолдингу. Аккуратно снимаем наш молд и видим, что же у нас там получилось. Смотрите, какая вкуснятина, какая сочная, даже не знаю, хоризонтемка, цветочек, камень, осколок. Как ваша фантазия видит этот костер. Очень вкусно и сочно получилось. Такой подстаканник точно станет украшением вашего стола или может служить как подставка под украшение. Вообще у таких изделий очень большой спектр применения. Останется провести шлифовку и нанести финишное покрытие, что еще больше добавит объема этому костеру. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Надеюсь, оно было вам полезно. Также приглашаю вас подписаться на мой телеграм-канал. Там много полезной информации, теплая атмосфера и очень здорово. Пока-пока!